Когда я разбогатею, моя гардеробная будет выглядеть так. Ну, во-первых, огромный шкаф с подсветкой. Обожаю, когда полки светятся, и мне очень нравится эта стилизация. Во-вторых, пуфик посередине комнаты, чтобы спокойно сесть, собрать образ, надеть обувь или просто кинуть вещи. Такое тоже бывает. Вчера листала варианты и нашла на Яндекс.Маркете подходящие. Минималистично, выглядит дорого и очень стильно. И третье, это, конечно же, комод для украшения очков, потому что сейчас мои украшения просто живут свою жизнь в доме. Я хочу создать пространство, в котором ты не спешишь, а наслаждаешься тем, как ты собираешь образ. И неважно, куда это, будь это просто выход или на какую-то важную встречу или мероприятие. А что бы ты сделала? Давайте помечтаем в комментариях.